Привет, друзья! Сегодня мы покажем достаточно простой, но эффективный способ приклейки фона к вашему аквариуму. Для начала, как вы видели, надо тщательно очистить поверхность от загрязнений. После этого берем обычный глицерин и наносим его на стекло, равномерно распределяя его по поверхности. Затем прикладываем фон. Единственное, надо заметить, что прикладываем не весь лист полностью, а последовательно от одного края к другому. Затем возьмите обычную пластиковую карту, скидочную, банковскую, какую вам не жалко, и выгоняйте оттуда воздух. Фон, приклеенный таким образом, будет прекрасно держаться. В случае необходимости его убрать, он легко удаляется. Все провода и шланги за фоном не будут видны. Ну а на этом все. Спасибо за просмотр. Пока.